Глава 1. Вступление. Сатурн – планета, которая даже среди гигантов выглядит особенной. Ее кольца видны даже в небольшой телескоп, и с момента открытия в 17 веке Сатурн завораживает и ученых, и мечтателей. Это не просто газовый гигант. Это мир, где бушуют штормы длиной в тысячи километров, а вокруг танцуют бесчисленное множество спутников. Сегодня мы отправимся туда, где красота сочетается с хаосом, а время, кажется, течет медленнее, на планету Сатурн. Часть 1. Общие сведения. Сатурн – шестая планета от Солнца и вторая по размеру после Юпитера. Его диаметр 120 536 километров. Если бы у вас была гигантская ванна, Сатурн смог бы в ней плавать. Его плотность всего 0,69 грамма на сантиметр квадратный, меньше плотности воды. Он состоит в основном из водорода и гелия, как Юпитер, но атмосфера Сатурна мягче, плавнее, с переливами желтых и золотистых оттенков. Часть 2. Кольца Сатурна. Когда Галилео впервые увидел Сатурн через свой телескоп в 1610 году, он подумал, что планета имеет уши. Позже Христиан Гюйгенс понял, что это кольца. И сегодня мы знаем, кольца состоят из бесчисленных частиц льда, камней и пыли, от крошек до глыб размером с дом. Общая ширина колец превышает 280 тысяч километров, но толщина всего около 10 метров. Это удивительно тонкая структура, почти как космическая вуаль. Ученые до сих пор спорят, как они образовались. Возможно, это остатки древнего спутника, разрушенного гравитацией, или обломки комет, пойманные планетой. Но одна из самых интригующих гипотез – кольца не вечны. Через несколько сотен миллионов лет они исчезнут, падая на планету в виде ледяного дождя. Часть 3. Атмосфера и погодные условия. Сатурн кажется спокойным, но это обманчиво. На самом деле там бушуют ветры со скоростью до 1800 км в час. Это почти в 2 раза быстрее, чем ураганы на Юпитере. На северном полюсе Сатурна есть нечто поразительное – шестигранный шторм. Да, геометрически правильный шестиугольник из облаков. Каждый его край длиной больше Земли. Ученые до сих пор не до конца понимают, почему этот феномен существует. Часть 4. Внутреннее строение. Под облаками Сатурна слои сжатого водорода, превращающегося в жидкость, а затем в металлический водород. Глубже, в самом центре, возможно, скрывается каменное ядро размером с Землю. Давление и температура там настолько велики, что если бы вы оказались внутри, вас бы мгновенно сжало в ничто. Часть 5. Спутники Сатурна. Сатурн – рекордсмен по количеству спутников. Их известно более 140. Среди них есть настоящие миры, каждый со своей историей. Титан – крупнейший спутник Сатурна и единственный в Солнечной системе с плотной атмосферой. На нем идут дожди из метана и этана, а на поверхности целые моря углеводородов. Ученые считают, что Титан – один из главных кандидатов на наличие жизни. Энцелад – ледяной спутник, под поверхностью которого скрыт океан. Из его трещин вырываются гейзеры воды и льда, создавая вокруг Сатурна кольца. В 2015 году зонд Кассини нашел в этих струях органические молекулы. Мимас – крошечный спутник, удивительно похожий на звездную смерть из «Звездных войн». Часть 6. Космические миссии. Первые снимки Сатурна были сделаны пионерами и вояджерами. Но самая известная миссия – Кассини-Huygens. С 2004 по 2017 год Кассини вращался вокруг планеты, изучал кольца, штормы и спутники, а спускательный аппарат Huygens сел на Титан. Эта миссия стала одной из самых успешных в истории.
Перед завершением Кассини нырнул между кольцами и самой планетой и погиб, сгорая в атмосфере. Но прежде он передал на Землю последние уникальные кадры. Интересные факты. Один день на Сатурне длится всего 10 часов 33 минуты. Один год равен почти 30 земным. Если бы Сатурн был полым, в него поместилось бы 764 Земли. Его кольца вращаются с разной скоростью, внутренние быстрее, внешние медленнее. Некоторые кольца даже поют. Они создают электромагнитные волны, которые Кассини зарегистрировал как звуки. Заключение. Сатурн словно произведение искусства. Его кольца, спутники и штормы напоминают, что космос не просто холоден и мрачен. Он красив, сложен и живет по своим законам. Возможно, именно на спутниках Сатурна мы однажды найдем жизнь, пусть и даже не такую, как на Земле. А в следующем выпуске мы отправимся к Урану, ледяному гиганту, который вращается на боку и бросает вызов всем законам физики. Подписывайтесь на канал, если хотите увидеть, как выглядит зима длиной в 42 года.